Представьте себе, посреди бескрайних песков под палящим солнцем археологи обнаружили нечто совершенно невероятное. Подводная лодка, массивный железный гигант, покоилась в безмолвии пустыни, словно оживший мираж. Как она здесь оказалась? Удивление и шок охватили исследователей, ведь место это далеко от моря и океана. Легенды о таинственных городах, исчезнувших цивилизациях и забытых путях в это мгновение обрели новое измерение. Подобное открытие заставляет задаться множеством вопросов. Как такое возможно? Столетия назад ли это произошло, или в недавние времена проснулось нечто неведомое? Пытаясь разгадать тайну и понять невероятность этой ситуации, археологи заглянули внутрь судна, и последующие открытия еще больше взбудоражили их воображение. Когда археологи осторожно открыли массивный люк, они сразу почувствовали, что вошли в иной мир. Тихий свист ветра за спинами усиливал ощущение нереальности. Грубые металлические стены, покрытые следами коррозии, будто хранили тайну веков. Первые лучи света, пробивающиеся сквозь пыльные окна, осветили внутреннее пространство, обнажив сложное устройство управления и забытые технологии. Вокруг все выглядело так, будто экипаж вышел всего пару минут назад. Запах старого масла и металлическая прохлада напоминали о далекой эпохе, когда машина еще исполняла свои задачи. На полу валялись листы старинных карт, а прицелы изношенных приборов замерли на своих последних координатах. Наткнувшись на это таинственное судно, археологи начали строить догадки. Возможно, это была засекреченная разработка или даже потерянный на века эксперимент. Но чтобы действительно понять, что за история скрывается за этими стенами, приходилось шаг за шагом разгадывать оставленные подсказки и перечитывать забытые страницы прошлого. Открытие этого судна заставило задуматься, а что еще оно хранит в своих недрах, что до сих пор неведомо миру. Рассмотрев конструкцию лодки, археологи были поражены уровнем инженерного мастерства и технологическими решениями, которые явно опередили свое время. Металлический корпус был выполнен из сплава, который, по их мнению, не существовал в известную нам эпоху. Этот материал был одновременно легким и прочным, а его способность противостоять коррозии, несмотря на экстремальные условия, вызывала восхищение. Трубы и провода, обвивающие внутренности судна, создавали впечатление сложного механизма, который когда-то работал с изяществом и точностью. На панели управления своими загадочными символами и кнопками без подписей словно намекали на высокоразвитую цивилизацию, которая, возможно, знала о навигации и подводных исследованиях не меньше нашего. Интересным было и расположение радиопередатчиков и антенн. Они использовали нестандартные частоты, что вызывало вопросы о назначении и целях таких каналов связи. Тайные отсеки, спрятанные за герметичными дверями, поднимали все новые и новые вопросы. Что же еще может скрываться в конструкции этой лодки? Невероятные находки продолжали провоцировать новые догадки и теории. Но даже пока археологи вглядывались в эту загадочную конструкцию, их ждал новый сюрприз, который изменит все представления о предназначении этой подводной лодки. Когда исследователи углубились в недра загадочной подводной лодки, они наткнулись на помещение, напоминающее маленький склад. На первый взгляд ничего необычного не было. Простые стеллажи и ящики с неприметными маркировками. Но когда один из ящиков был осторожно вскрыт, внутри оказался предмет, который выбивался из общего антуража. Это был артефакт, чья форма и структура озадачили археологов. На вид он напоминал нечто вроде диска, но не походил на ни одно из известных устройств. Материал, из которого он был сделан, не поддавался идентификации. Он казался металлическим, но его поверхность была на удивление теплой на ощупь, как будто он недавно использовался. На нем были выгравированы узоры и символы, которые сразу бросались в глаза, они не походили на никакие всем известные письменности. Артефакт был не просто находкой. Он открывал тайну, которая могла бы изменить наши представления о древних цивилизациях и их возможностях. Но какова была его роль на самом деле? Было ли это устройство частью навигационной системы или это было нечто большее? Его истинное предназначение оставалось загадкой, но желание разгадать его только усиливалось. Пока археологи раздумывали над возможными целями этого артефакта, они обнаружили новый сюрприз, который погружал их в еще более глубокую тайну истории этой лодки. Это была находка, которая подтолкнула их к пересмотру самого восприятия того, что они считали возможным. Когда археологи начали исследовать внутренности лодки, они обнаружили скрытый отсек, который на первый взгляд казался ничем не примечательным. Тем не менее, именно в этом отсеке они наткнулись на тщательно запечатанный сейф. Открыв его, археологи были поражены невероятным открытием. Внутри находились древние документы, сохранившиеся в условиях, которые должны были бы уничтожить любую бумагу. Первое, что бросалось в глаза, это язык, на котором они были написаны. Он был неизвестен ни одному из современных ученых. Знаки и символы вызывали ассоциации с древними рукописями, но без привычных аналогий все было похоже на код.
Документы были пронизаны картами и чертежами, на которых были изображены несуществующие земли и маршруты, ведущие в таинственные места. Более удивительным было обнаружение схем, напоминающих устройства и механизмы, которые могли бы быть частью будущего, а не прошлого. Загадочная информация из этих документов предполагала наличие знаний, которые существенно опережали свое время. Но что это значило? Были ли они действительно оставлены давно исчезнувшей культурой, которая обладала технологиями, превосходящими наши? Или это была просто тщательно разработанная мистификация? Эти документы стали ключом к разгадке еще более крупной тайны, которая ждала своего часа, чтобы быть раскрытой. Вопросы множились, и каждый новый виток сюжета открывал перед археологами новую головоломку, пока они двигались по следу утерянного времени. На стенах и панели управления подводной лодки археологи обнаружили загадочные надписи, которые сразу же привлекли их внимание. Эти символы не были известны ни одному из современных лингвистов или историков. С первого взгляда их можно было принять за арт-декор или случайный набор форм, но они несли в себе видимое единство и сложную симметрию. Линии и точки складывались в невероятно детализированные узоры, напоминающие древние письменности, но без явных аналогий с известными алфавитами. Каждая надпись требовала внимательного изучения. Кривые, спирали и геометрические фигуры казались частью сложной системы, где каждый элемент имел свое значение. Археологи вернулись к базовым методам дешифровки, сопоставляя символы и их возможное значение с известными языками и письменностями. Но что было на самом деле? Код? Шифр? Или это часть потерянной письменной системы, которая могла связывать цивилизации, исчезнувшие за горизонтом времени? Эти надписи, возможно, содержали ключ к пониманию целей и предназначения самой лодки. Были ли они навигационными подсказками для экипажа или описанием технологий, находившихся на борту? Может, они даже указывали на другие тайные места, спрятанные от мира. Загадочные символы манили к себе, обещая открыть новое понимание о том, что на самом деле происходило в глубинах времени. Пока археологи боролись с расшифровкой этих тайн, одно было ясно. Это открытие не оставляло, которое пряталось в этом пустынном море песка, обрастало новыми слоями. Неизвестные символы подталкивали к тому, чтобы углубиться в исследование и, возможно, заглянуть гораздо дальше в прошлое, чем кто-либо когда-либо предполагал. Изучая детали внутри загадочной подводной лодки, археологи начали размышлять о том, кто же мог быть частью экипажа этого удивительного судна. Переплетение технологий, символов и артефактов намекало на тех, кто не только обладал невероятными знаниями, но и имел доступ к ресурсам, чтобы создать такое произведение инженерного искусства. Археологи предположили, что экипаж мог состоять из самых талантливых умов своего времени, возможно, из людей, обученных искусством навигации и техническим инновациям, которые опережали свое время. Обсуждались теории о международной команде исследователей, посланных в особую миссию, или даже о секретной группе ученых, стремившихся разгадать тайны, которые, казалось, были известны только им. Что, если это были не просто исследователи, а стражи знаний, которые они считали столь важными, что были готовы рисковать всем, чтобы их сохранить? Или, возможно, они принадлежали к давно исчезнувшей цивилизации, владеющей секретами, которые мы еще не в состоянии понять. Самое удивительное – это было отсутствие каких-либо свидетельств о погибших или покинутых. Следов людей внутри лодки не было обнаружено, что создавало еще большую загадку. Археологи задавались вопросами, как могло случиться, что экипаж исчез, оставив все свои принадлежности. Были ли они вынуждены покинуть судно, или произошло нечто более мистическое, возможно, связанное с временным континуумом, о котором современная наука пока не имеет представления. Пока эти вопросы оставались без ответа, археологи продолжали свои исследования, стараясь собрать воедино все крупицы информации, которые могли бы привести их к истине. Кем бы ни были эти люди, они оставили после себя загадки, которые продолжат интриговать и вдохновлять многих поколений исследователей. В самый неожиданный момент, когда казалось, что все основные тайны уже разгаданы, в руках археологов оказались предметы, которые повергли их в шок. Эти находки не вписывались ни в одно из уже существующих представлений о возможной истории подводной лодки. Открыв для себя новое помещение, больше напоминающее тайник, археологи обнаружили серию предметов, каждый из которых вызывал не меньший интерес, чем предыдущий. Первым, что они нашли, была коллекция странных миниатюрных устройств, напоминающих современную электронику, но с дизайном, который словно пришел из фантастического будущего. Каждая из них имела необычные элементы управления и светящиеся символы на корпусе, которые меняли цвет при прикосновении. Функции этих устройств оставались загадкой, но их сложность и инновационность явно указывали на продвинутый уровень технологий. Другим шокирующим открытием стали несколько небольших контейнеров с таинственным содержимым. Внутри одного из них находились кристаллы, которые, по предположениям археологов, могли служить источником энергии или информации.
Их блеск и структура не походили ни на что известное, а попытки измерений и анализа только порождали новые вопросы. Не меньшее удивление вызвали находки личных предметов. Среди них были вещи, которые, казалось, говорили о высоком уровне комфортности для обитателей лодки. Компактные устройства для приготовления пищи и одежды, сделанные из материалов, которые полностью сопротивлялись износу и загрязнению. Эти артефакты поражали своей продуманностью и функциональностью. Каждая неожиданная находка открывала перед археологами новые горизонты загадок и вдохновляла на дальнейшие исследования. Предметы продолжали удивлять и вдохновлять, напоминая о том, сколько еще тайн может скрывать это необычное судно, погруженное в пески. Откуда эти технологии и материалы, и могла ли когда-либо существовать цивилизация, обладавшая такими ресурсами? Время покажет, какие еще открытия ждут своей очереди, чтобы быть обнаруженными в этом пыльном уголке загадочного прошлого. Углубляясь в возможные сценарии исчезновения подводной лодки, археологи столкнулись с множеством гипотез, каждая из которых была столь же невероятной, сколь и захватывающей. Загадка оставленного судна, несомненно, указывала на то, что это была не просто авария. Была ли здесь вовлечена некая катастрофа, или это было запланированное исчезновение? Первый сценарий, который рассматривался, это природное явление, которое могло бы переместить лодку за многие мили от моря, оставив ее затонувшей в песках. Возможные катаклизмы, такие как землетрясения или масштабные наводнения, могли изменить карты мира, оставив нас с таинственной загадкой, которую мы видим сегодня. Другой сценарий предполагал вмешательство человека или какой-либо другой силы, обладающей технологиями, которые нам неизвестны. Может ли это быть следствием эксперимента, пошедшего не по плану? Или это была опасная миссия, чьи последствия были столь разрушительными, что участники попросту исчезли, как и сама лодка? И, конечно, не обошлось без теорий о временных аномалиях. Что если бесследное исчезновение экипажа связано с переходом через некий портал или временной континуум? То, что кажется сюжетом из научной фантастики, приобретает новый смысл, когда перед нами возникает загадка, не поддающаяся объяснению с помощью простых логических доводов. Находясь на грани этих теорий, археологи осознавали, что каждый из возможных сценариев открывает перед ними новые возможности для расследования. Таинственный мир пропавшего времени манил и вдохновлял их на продолжение работы, чтобы, возможно, в один прекрасный день дать ответы на вопросы, которые еще недавно казались неразрешимыми. Пускай пески пустыни продолжают хранить свои секреты, но кто знает, какие открытия ждут нас впереди, прячась за горизонтом веков. Вокруг загадочной подводной лодки начали происходить странные и необъяснимые явления, о которых археологи не могли и мечтать. Начнем с того, что магнитные компасы перестали работать, как только команда приблизилась к лодке. Стрелки беспорядочно метались, словно потеряли все ориентиры, и это вызывало неподдельное беспокойство. Каждый шаг по пескам вызывал ощущение, что пространство вокруг искривляется, заставляя людей терять ощущение времени. Казалось, что они перемещаются в неком замкнутом временном континууме, где законы физики работают по-другому. Но это было лишь началом. Частые миражи, принимающие образы прошлого, появлялись на горизонте, создавая впечатление, будто прошлое и настоящее переплетены. Время от времени слышались звуки, отдаленный гул, похожий на шум двигателя, или невнятный шепот, который то и дело заставлял людей оборачиваться. Эти звуковые аномалии, как и миражи, вызывали стойкое ощущение, что археологи стали свидетелями времен, которые давно ушли. Наблюдая за странными эффектами, ученые заметили, что температура рядом с лодкой менялась. Внезапные выбросы тепла и холода порождали догадки о неизвестной энергии, скрытой внутри находки. Временами казалось, что лодка дышит. Температура менялась с заметной регулярностью. Эти необъяснимые явления подбрасывали еще больше вопросов, чем давали ответов. Было ощущение, что сама лодка была связана с чем-то гораздо большим, чем обычное судно. Ее потаенные тайны даже спустя столько времени продолжали оказывать влияние на окружающий мир. Каждая аномалия напоминала, что перед исследователями загадка, которую нужно решить, даже если для этого придется пересмотреть многие из известных теорий. Впереди еще много удивительных открытий, и, возможно, они совсем скоро прольют свет на эти аномалии. Парадокс временного континуума, о котором шепчутся самые смелые исследователи, заставляет пересмотреть наше собственное понимание истории. Подводная лодка, обнаруженная в пустыне, вызвала дискуссию о том, как время и пространство могут пересекаться в неожиданном танце. Что если эта находка – часть большего явления, влияющего на наш мир из скрытых измерений? Сложно представить, но, возможно, наши привычные представления о линейной истории нуждаются в эволюции. Ведь если судно, созданное явно из технологий будущего, оказалось засыпанным песком, то нам стоит задуматься, что если история нелинейна? Может, она вечная спираль, где времена и события пересекаются и влияют друг на друга? Вероятность, что наши предки могли путешествовать сквозь время или взаимодействовать с другими эпохами, дает огромное поле для исследований. И судно в пустыне – это лишь начало, яркая подсказка, что наши знания о времени и пространстве могут быть подвергнуты серьезной ревизии.
Этот случай вдохновляет ученых по всему миру на более глубокие исследования временных аномалий и способов их объяснения. Возможно, обнаруженные аномалии и технологии откроют человечеству двери в новый мир, продолжая кинуть вызов нашему воображению и пониманию истории. Вопрос в том, готовы ли мы шагнуть за пределы привычного и принять неизведанное, изменив наше восприятие не только прошлого, но и будущего. Научное сообщество по всему миру с огромным интересом отреагировало на открытие подводной лодки в пустыне, и это вполне объяснимо. Такие находки редкие, и каждая из них обладает потенциалом внести значительный вклад в современную науку. Инженерные решения, которые использовались при постройке этого судна, побуждают ученых переосмыслить уровень технологий, доступных прежним цивилизациям. Возможно, материалы и конструкции, использованные в этой лодке, станут ключами к новым изобретениям и открытиям в нашей эпохе. Представьте, возможность разработки сплавов, которые не только легкие, но и могут противостоять условиям, близким к экстремальным. Символы и надписи, найденные на борту, также стали важной частью дальнейших исследований. Их расшифровка может открыть доступ к новым языкам или системам передачи информации, внедряя свежие идеи о коммуникациях в древности. А уникальные артефакты, обнаруженные внутри, предоставляют ученым бесценные образцы для изучения возможных энергий и источников питания, ранее неизвестных людям. Но самое важное – это возможные изменения в понимании нашей собственной истории. Открытие подводной лодки в таком неожиданном месте ставит перед исследователями вопрос о том, как много мы еще не знаем о прошлом нашей планеты. Это также вдохновляет на изучение других скрытых загадок нашей планеты, которые, возможно, хранят еще большее количество удивительных секретов. Научные изыскания, стимулированные этим открытием, уже привели к появлению множества новых теорий и гипотез, и кто знает, может именно они станут основой для будущих прорывных открытий и изобретений. Тайны, которые хранит эта подводная лодка, продолжают вдохновлять ученых и исследователей по всему миру, побуждая их копать глубже и стремиться понять мир, который гораздо более сложный и загадочный, чем можно было предположить. Пустыня, ставшая временным домом для этого корабля, определенно скрывает еще множество сюрпризов, и кто знает, какие открытия ждут нас в будущем, готовые изменить наше понимание истории и мира в целом. Обнаружение подводной лодки в пустыне привело к настоящему всплеску интереса среди научного сообщества. Пустыня, оказавшаяся эпицентром такого неожиданного открытия, дает надежду на то, что она хранит еще больше подобных сюрпризов. С каждым новым открытием ученые все больше погружаются в исследования, надеясь разгадать тайну, которая, возможно, изменит наше восприятие истории и технологии. Но что еще может ожидать нас под толщей песков? Возможно, загадочные города, которые исчезли из исторических хроник, или древние сооружения, хранящие знания давно ушедших цивилизаций. Археологи и ваши исследователи смотрят на пустыню как на простыню, на которой написаны истории, которые лишь предстоит прочесть. Ведь каждое открытие, от таинственных символов до неизведанных технологий, может стать ключом к разгадке многих тайн прошлого. Пустыня становится своего рода хроникой утраченного времени. Она вдохновляет на новые экспедиции, научные исследования и поиск ответов на вопросы, которые еще недавно казались фантастическими. Ведь если подводная лодка смогла переписать наше представление о прошлом, кто знает, какие сокровища и знания она еще может скрывать. Исследования продолжаются, и с каждым новым открытием мы все ближе подходим к пониманию, насколько сложна и многослойна наша история. А пустыня, хранящая в себе загадки, становится символом того, что настоящее открытие всегда впереди, и то, что скрыто сегодня-завтра,